В работе у нас замечательнейший автомобиль X3 в кузове E83. Владелец данного спорткара прибыл к нам для того, чтобы мы провели ряд несложных работ, одну из которых мы уже провели. Сейчас поймете, о чем я, почему я вам показываю капельки на автомобиле. По стариночке, как раньше, один раз передернули и достаточно. Значит, под капотом у нас дизель, пушка, турбо, пауэр, силушка богатырская, значит, N47 2.0D. Что мы здесь будем делать, на что владелец жалуется, с чем мы здесь будем, так сказать, иметь дело, над чем мы будем иметь, безусловно, победу. Итак, значит, считывание, ну, в общем, компьютерное считывание ошибок и так продиагностировать тот факт, что периодически загорается красный восклицательный знак. Вот, потом при торможении перед самой остановкой идет небольшой толчок. Следующее. При глушении двигателя слышен посторонний звук. Звук послушали уже, и пока что слышим проскальзывающий ремень. Не только при глушении, но и при запуске двигателя. Вот, естественно, будем осматривать навесное оборудование, осмотрим демпферный маховик, сам ремень, ролики, ну, в общем, полезем и посмотрим. Возможно, просто ремень износился, возможно, что-то вместе с ним. Вот, дальше. Визуальный осмотр там демпфера, посмотреть состояние. Угу. Так, затрудненный запуск при сильном морозе. Зимняя резина, шипованная, не потому что владелец ездит на ней сейчас и не может позволить себе летнюю резину, а потому что этот автомобиль он пригнал к нам, чтобы мы, так сказать, сани готовили летом, так как этот автомобиль эксплуатируется сугубо только зимой. Вот, потому он к нам сейчас прибыл еще в теплое время года, так сказать, для того, чтобы мы подготовили его к зимнему периоду. Ну, как минимум, разобрались с тем, что идет достаточно длительный запуск при сильном морозе. Длительный, затрудненный запуск при сильном морозе. Ну, то есть сейчас мы продиагностируем, там, как обычно, наверное, скорее всего, будет или блок, или свечи, ну, то есть блок свечей накала, да, или свечи, или блоки свечи, или блок свечи еще и провод, разъем, контакт, да, оплавляется. Ну, в общем, продиагностируем, вскроем, посмотрим и заменим, я думаю, все то, что здесь необходимо будет заменить. Вот, и почему автомобиль в капельках, мокренький. Одна из жалоб — это то, что задние ковры сырые, мокрые. Вот, ну, салонный ковер, да. Я уже их потрогал сразу же первым делом, да, действительно, они сырые. Передние ковры вроде как более-менее сухие. И ну и дальше пролили каждую дверь. И смотрите, так сказать, видео, как мы это делали, как мы это проливали. Все достаточно просто, легко, просто льется сюда водичка и пожалуйста. Вот. Вот она, коррозия на салазках. То, что здесь в салоне сыро. Естественно, это коррозия не только на салазках, и на других деталях автомобиля. Вот они, капельки здесь собираются. Вот самая сильная текущая дверь, так сказать. Вот она, да? Сколько успело налиться. Только начали лить, сразу же потекло. Вот здесь все мокрое, видите? Прямо из-под дверной карты, из-под шумоизоляции прям бежит вода. Ну и так, по сути, на всех дверях. Единственное, что это вообще прям очень сильно бежит. Вот, как я в ролике сказал уже, что необходимо снимать, переуплотнять. Главное, чтобы было что там переуплотнять. Бывает порвано, бывает просто уже нету. То есть в этой двери, может быть, уже и нету. Ну да ладно, вскроем, посмотрим. По крайней мере, мы первое, что сделали, это уже продиагностировали именно течь воды в салон. Ну а дальше сейчас подключим компьютер, посмотрим навесное, что там за восклицательный знак. Навесное, если честно, уже вижу шкив гидроусилителя как-то подозрительно очень сильно блестит. Похоже, что он закончился. Ремень 100% уже закончился, уже вижу. Ну, в общем, он стерся. Сейчас посмотрим на демпфер, посмотрим на ролики. Ну, в общем, снимем ремень, повращаем все остальное. Вот, и убедимся в том, что шкив ГУРа действительно износился.
Вот, у них это нормальное явление. Ну, не только у них, а у всех. Шкив Гура, он имеет свойство подвергаться сильному износу, в отличие от шкива, к примеру, кондиционера, да, ему там ничего не бывает. Вот, шкив Гура, он, к сожалению, изнашивается, даже если он текстолитовый или даже если он силуминовый, да. Вот, по сути, все. Читаем, смотрим и выписываем все в рекомендации. Дальше уже с владельцем связываемся и оповещаем его о том, что мы здесь уже обнаружили. Работаем. Коротенькое шокирующее продолжение. Собственно, только сняли декоративную крышку двигателя. И пока мы ее снимали, а снимается она здесь, как говорится, одной левой рукой, обратили внимание на то, что фиксаторы крышки салонного фильтра, 2 из 3, они не фиксируют эту крышку. Давайте попробуем вместе. Может быть, там ответная часть неисправная или сам фиксатор этот не работает. Сработал с 3-го раза. Здесь с 1-го раза. Очень интересно, если бы мы знали, что это такое. То есть он то не фиксирует, то зафиксировал и уже держит достаточно крепко. Вот, естественный износ. Но не это я хотел вам показать, в этом ничего интересного нет. Кстати, вот прямо сейчас вижу, что уже не за горами вот эта деталь. Видите, как болтается поводок дворника. Ну, то есть еще немного, и он начнет вот этим углом тереть о капот и портить его. Водительский должен быть в хорошем состоянии, ну так он и есть. Мелкий-мелкий там люфтик есть, не страшно. Здесь уже, так сказать, звоночек к тому, чтобы заниматься уже сейчас, не ждать, когда все это развалится в ненужный момент, особенно в мороз. Хотя в мороз ими-то не пользуемся, но тем не менее сырая погода, дождь. В общем, ладно. Не все это я хотел показать, а именно когда мы сняли крышку, обратили внимание вот на это. Вот это жесть. Он просто закончился, и владелец просто очень вовремя приехал для того, чтобы этот звук послушать. Ну, естественно, вот он вам звук, ремень закончился. Продолжаем, так сказать, вскрывать, посматривать все остальное. Работу. Продолжаем, значит, осматривать навесное оборудование с ремнем. Вот с ремнем все понятно. И даже немножко больше вам покажу, чем просто вот такие трещины, да, то, что он рассохся, износился, стерся. Вот, с этим все понятно, как говорится. Вот. Жесть с ремнем еще заключается в том, что, повторюсь, владелец прям очень вовремя прибыл, потому как ремень, смотрите, смотрите, он просто уже начал рваться. Просто уже начал рваться, заканчиваться. Ну, я бы сказал, он уже давно закончился, давно его пора поменять. Но вот как раз и пора менять. Значит, с ремнем все понятно. Далее, давайте будем сверху вниз рассказывать. Далее у нас шкив генератора износ. Далее у нас кондиционеру вопросов к шкиву нет. Далее у нас ролик обводной и натяжной шумят. Слушаем. Шумит. Шумит. Замена 2 роликов с натяжными механизмами, естественно. Далее у нас шкив Гура износ. Далее у нас помпа. Помпа, она молчит, не люфтит, сухая. Это очень хорошо. И следующий этап — это демпферный маховик. Пока что он еще цел, но в кавычках. Почему в кавычках? Потому как он уже рассохся, он имеет многочисленное количество микротрещин. Сейчас попытаюсь вам показать. Телефон просто неудобно всунуть. Не знаю, видно, не видно, я сам не вижу, что я вам показываю. Надеюсь, там что-нибудь видно. В общем, он весь в микротрещинах. Свет еще тоже под углом, если каким-то неправильным ставить, то и видно не будет. Вот. Ну, может быть, если мы его снимем, будем менять, то тогда я вам прям на столе отверточкой покачаю и покажу все эти трещины. А может быть, сейчас было видно. В общем, демпфер рассохся, и, так сказать, его бы желательно тоже заранее заменить, не ждать, когда он порвется. Потому как, когда он порвется, все мы знаем, ремень не остановится, все навесное оборудование остановится, то есть охлаждения не будет, генератора зарядки не будет, гидроусилителя не будет. А когда это где-то в повороте происходит, у вас ГУР отказывает, поверьте, это очень неприятно. И вот, это будет очень неожиданно и очень неприятно. Там, ладно, там зарядка, ладно, там помпа, так сказать, остановились. Если вы где-то там маневрируете и у вас резко ГУР пропадает, ну, от неожиданности, конечно, может произойти все что угодно. Поэтому такие вещи
которые уже, так сказать, в ближайшем будущем требуют замены, лучше их заменить сейчас, а не ждать на потом. Ну ладно, в общем, все мы уже много раз это видели, много раз я вам это все показывал, как это все происходит, что случается и что может быть. По сути, все. Ремень, 2 ролика с натяжным механизмом, шкив генератора, шкив ГУРа. Ну и, конечно же, желательно заменить заранее уже сейчас демпферный маховик. Ну, понятное дело, там сальник, болты, все это под замену автоматом. По сути, по поводу постороннего звука в подкапотном пространстве, все. Сами подшипники на генераторе, они чувствуются уже не свежие, но в целом еще достаточно рабочие. Поэтому можно их пока оставить в покое, еще поездить немало, спокойненько. Вот, наверное, и все, что хотелось пока что вам рассказать и показать. Вот. Будет что-нибудь интересненькое, будем обязательно дополнять. А пока, конечно, выглядит автомобиль очень бодро, достаточно хорошо, свежо, чистенько, опрятненько. Ну, прям приятно работать с автомобилем, скажу так. Вот. Вот здесь видно шумоизоляцию погрызли, скорее всего, голодные мышки, крыски. Интересно тогда. Вся целая, а здесь погрызли. Вот. Значит, они здесь где-то ходят. Но не факт. Лапок нигде я не вижу. Ладно, в общем, работаем. Итак, значит, Валерий сейчас будет лить нам на каждую дверь, а мы будем смотреть. Все, давай следующую. Там пипец, прям как будто шумоизоляция. Есть, потекло. Все. Следующую. Здесь подольше нужно было, но здесь и ковры такие более-менее сухие. Так. Задняя левая. Все. Следующее. Потекло. Давай водительскую последнюю. Все. Собственно, вот и все. Все 4 двери переуплотнять. Передний, значит, достаточно долго нужно лить, наполнять, да. Не герметично все эти места. Задняя левая. Достаточно быстро. Задняя правая, так вообще, как будто там шумоизоляции нет. Только стали лить, сразу же потекла вода. Что и требовалось, как говорится, доказать.
открывать двери и герметизировать это дело. Вот, в надежде, что там шумоизоляция штатная целая. Бывает так, что снимаешь, а там нечего герметизировать. Вот. Ну ладно. Будем надеяться, что здесь все будет штатно, как и у всех. Работаем.